Добрый день, друзья. Хороший день. Хороший, улыбчивый день. Солнце нам улыбается. Да, оно там где-то над облаками, но оно нам улыбается. Мне всегда нравилось на самолете. Прорываешься сквозь облака, а там солнце. Так и в нашей жизни. Улыбка или что-то доброе, светлое, что мы сделали кому-то, это вот такой вот улыбка, такой вот посыл добра, который мы отправляем в мир. Улыбайтесь себе, улыбайтесь людям вокруг, любому человеку, который оказался рядом с вами.